Когда первый раз увидела бессинскую кошку, то есть это была любовь с первого взгляда, это удивительная порода не только своим экстерьером, который как бы бросается в глаза. И это еще настолько удивительный характер и темперамент. То есть это социально адаптированное животное, животное, которое хочет постоянно быть рядом, интеллектуальное, забавное. Привіт, я Фенікс. Я був першим котом у своєму розпліднику абісинських кішок. Це дуже рідкісна порода в Україні. Ми вирізняємося стрункістю, великою активністю, а також надзвичайним м'яким характером. кажуть, нашими пращурами були дикі африканські кішки, які жили на території колишньої Абісінії. Нині це Ефіопія, і приблизно, десь у 19 столітті ми разом із науковою експедицією потрапили до Європи. А от в Україні ми. не більше десятка років так как есть такая особенность у всех котов они немного территориальные вот, то есть, значит, есть периодические метки дома свою энергию девать некуда вот. и поэтому как бы мы пришли к мнению того что как бы ну его кастрировать я еще не сталкивалась с этими операциями мне было важно знать как перенесет животное это этот весь процесс действительно ли это правильное решение Здравствуйте Здравствуйте Моя крытия такая. А что он в клетке? Ой, Ой он такой эмери... Нет, он абсолютно не агрессивный, он просто энергичный. Он уже там вверх дном там лазит, я боюсь, что он от меня убежит. Опа! А ну сюда. Ой. Аю. Так, клеточка нам уже не надо. Mm. Что случилось? Какие вопросы привели вас сюда? Мы подумаем о кастрации. Потому что сейчас в питомнике появился новый производитель. Кастрации это у них... да, это может... Ну, ему некуда свою девать энергию. И, конечно, как бы вот эта вот территориальность кошачья дает о себе знать. Если животное не будет как бы реализовывать свои сексуальные потребности, то более правильно будет его, конечно же, кастрировать. Это хорошо, это правильно. Вот можете рассказать вообще, насколько как бы кастрация будет потом отображаться в его поведении и... Вы боитесь, что он станет как подушка? Флегмой? Я думаю, что он меня потом перестанет любить. Нет, любить он вас не перестанет. При кастрации изменяется, конечно же, гормональный статус внутреннего животного. И, конечно же, это влияет на все. Это влияет и на подвижность немножко. Изменится вообще обмен веществ. Становятся вот такие животные. Ух, какой более спокойны. Кастрированным котам вообще энергии нужно намного меньше. Соответственно, либо количество корма, которое он потребляет уменьшают там, до определенного предела, либо просто сейчас существует целая линейка кормов для кастрированных животных, угу. которые позволяют учитать количество питательных веществ и всего, как бы, ну, что нужно животному. И никаких вообще проблем с этим не будет. Он не будет метить будет плакать за девчонками, бегать девчонка и девчонка, но вас он будет любить. Не переживайте. Хорошо. Операция, насколько это сложно? Ну, если честно, то не сложно. Если это проводить профессионально, профессионально-операционно, то вообще не существует. У меня никогда не было такого, чтобы после такой операции были какие-то серьезные осложнения. Кастрация достаточно простая процедура, на которую совершенно спокойно можно идти животным с котом там, от 6 месяцев. Раньше я не кастрирую, потому что тогда изменяется внешний вид животного. И до, до, до бесконечности. Тогда, когда животное выходит из плана разведения. Можно кастрировать во взрослом состоянии. Что должен знать хозяин? Хозяин должен понимать, зачем он это делает. Кастрация является еще и э, операцией, которая позволяет уменьшить э, негативные э, чувства наших пациентов. Желание животного размножаться очень сильное. И если мы хотим кушать и нам это не давать кушать, да, то мы будем мучиться. То же самое самцы. Если они хотят э, спариться, то... Э, не давая супруге, не давая животному про, про, продолжать свой род, мы немножко его над ним издеваемся. Держите, может, он да. он просто... Но он вам просто доверяет, радует... доверяет, Самое ценное. Ой, как мы мурчи. Вроде как у нас все хорошо. Противопоказаний никаких нет. Я его сейчас забираю в операционную. И у вас будет какой-то период, который вы можете погулять, побыть в приемной, выпить кофе. А через полчасика я вам уже отдам животное. Ну, такого же бодрого и замечательного. Все. Пожелайте нам удачи. Все, удачи будем ждать.